Которые здесь продаются. Ну, вы можете на свои русском. цены. И если кому-то нужен вот сертификат на русском языке, э, он, вы можете его приобрести, Если кому-то нужно для купить рубашки, там, для подростка, для губничка, тоже можете взять. Итак, мы с вами проходим сюда. Осветился.

Обычный размер. Есть экстра-экстра лад. Есть для крупняшка. Вот, вот, видите, для ребенка. Для нас. Привет! Вот, я забираю ее Она сама это все расскажет. Вот, и есть для подростков. Если кому-то нужно, пожалуйста. Кроме этого, здесь есть вот такая похвальная грамота на русском языке. Если кому-то нужно просто грамоту такую тебе. Два доллара. Если кому-то нужно, пожалуйста. Значит, потом я... Как, сейчас мы с вами выходим для погружения. А потом вы сможете уже на обратно, когда мы с вами будем возвращаться к автобусу, вы сможете зайти и все, что вам нужно, может быть, один-то сувениры, чтобы вы не купили, вы можете посмотреть здесь. Кому-то что-то надо здесь? Никому не надо. Вперед.

ну, по сравнению с большой и малой пыль, это река, она будет зеленая. Да. Желтая, желтая. Потому что она вытекает из моря, она уже чище, чище. Ну, это уже... она уже чище, настал... проще. Это да. уже неправда. Не а как же там? Великая тонкая желтая. Ну, хорошая, красивая. Да, реально красиво. И место красиво сделано.